Песня на стихотворение Романа Никитина, капитана третьего ранга, который служил на Северном флоте, проживая в городе Сергиев Посад, называется «А вы бывали в океане в шторм». Вот, я как прочитал название, сразу понял, что песня должна быть. Где так далеко, что берег уже снится, где манят волны красотою форм, и груз чарует яркие зорницы, где армия неправильных каре, в которой каждый ряд девятый выше, настойчиво копаются внутри, и ужин поднимается все выше. Где исполину каждому поклон, и шлешь, забравшись моего собрата, и трезвый ходишь, словно самогона, в крови твоей погуще концентрата, где сердце стук не заглушат ветра, когда волною накрывает мостик, и на мгновенье решишь, пора рвануться в шлюпку, поджимая хвостик. А вы бывали в океане в шторм, когда душа щебечет, словно птица, и, убегая от привычных норм, кричишь ты океану, пусть ярится. Так вы бывали в океане в шторм.